Ну вот, спилили дерево, и вот сейчас вот этот хворост и спалим. Видите, мангал с наклоном, все отбивает. Он, видите, аж вываливается за борта. Столько нагрузили. Ну классно. И дыма вообще нету, смотрите. Вообще по красоте. В общем, избавляемся, потому что сейчас трава пойдет, это будет хана. Она уже начала, видите, зеленеть травка. Она через неделю-две, если эти веточки там заплетутся в траве, это будет косилки хана. Будем мучиться. Всем до свидания, всем пока.